Мне интересно знать, сколько у нас здесь женатых мужчины. Женатые мужчины, встаньте, пожалуйста. Оставайтесь стоя, женатые мужчины, потому что некоторые женатые мужчины стоят. Просто я не могу это определить, потому что кто-то еще ходит. Так, это женатые мужчины. Спасибо. Присядьте, пожалуйста. Не женатые мужчины. Не женатые мужчины. Тоже есть. Садитесь. Не женатые мужчины, еще раз, я прошу прощения. Рассматриваю вас просто. Что-то не похоже, что много из вас спешите к этому делу. А вы что садитесь? Вы не пришли, чтобы понравиться как-то. У меня на столе есть платок. Принесите, пожалуйста. Следующее. А где наши прекрасные половины? Замужние сестры. Встаньте, пожалуйста. Хорошо, спасибо. Не замужние сестры. Встаньте, пожалуйста. Оставайтесь стоя. Буду знать, кто из вас готова. Девушки более готовы, чем наши братья. Это... Нет, они мне сейчас принесут мой. Спасибо. Да, сестры у нас гарные. Садитесь. Просто кто ответственный за зал сегодня, за администрацию? Кто-нибудь есть? Если можно включить зал, больше света в зале, было бы неплохо, что-то темновато. Или форточки надо включить, или окна, или шторы надо открыть. Что-то надо делать, потому что что-то я не так много вижу. Не так нельзя. Есть у них другие средства, как они. Брат, у них есть чем это открывать. Поэтому, да. Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. Мы отдаем это служение в Твои руки, Господь. И мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты проговорил нам сегодня, чтобы Ты послужил нам сегодня. Именем Иисуса Христа. Мы простанавливаем, Господь, волю Твою на этом служении, здесь на земле, среди нас, как на небе. Господь, яви Твою истину. И дай, чтобы эта истина сделала нас свободными. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Может, кто-то возьмет микрофон и будет нам помогать считать, если надо будет. Мы дали такую тему. Кризис в семье, да? Тема такой, кризис в семье. Почему приходит кризис в семье? Знаете, так хочется поближе к вам быть, а? По-народному, по-семейному. Вот, кризис в семье. Слушай, они уже включили свет. Может быть, лучше будет со светом. Можно уже внизу? Ну, слава тебе, Господь. Чудо. По неуступчивости своей. Вот. Кризис в семье. Я хочу говорить сегодня об основной причине, почему приходит кризис в семье.
кафедру принесут. Кризис, по-моему, и даже по своим собственным опытам, могу сказать, что основная причина кризиса в семье – это из-за непонимания природы, как и мужчины, так и женщины. Именно друг другом. То есть основная причина, почему есть разногласия, конфликты в нашей семье, это из-за того, что мы не всегда понимаем устройство друг друга. Мы не всегда понимаем устройство друг друга. Значит, мы не всегда понимаем друг друга до конца. Зачастую, когда мужчины и женщины женятся, и возникает проблема и кризис в семье, в большинстве случаев женщины зачастую думают, это он, мой Паша такой, это он плохой, Паша плохой. А она думает, нет, это Света, это она такая плохая, это она. Но по сути дела, если послушать, по моим опытам, консультируя людей, разговаривая с людьми и решая всякие конфликтные ситуации в семьях, я понимаю, что если бы на месте Паши был бы Андрей или Саша, что вот у такой Светы, без у кого нет понимания, эти понимания устройства мужчины, эти проблемы бы возникли бы с любым мужчином, с кем бы она ни жила. И так, наоборот, так же, что если вот у Светы, если бы на месте Светы была бы Наташа, Валентина, да, или любая другая женщина, у Паши бы были бы такие же проблемы, как сейчас. Потому что если Паша не поймет самое главное, именно структуру, устройства женщины, женской натуры, то вот у него будут еще такие проблемы от составами женщинами. То есть проблема чаще всего не в том, что вот он, Саша, плохой, или вот он не так устроен, или вот она, Валентина, плохая, она так не устроена. Да, мы всегда любим этим себя утешать. Чуть-чуть сделайте меня тише, чуть-чуть. Да, мы всегда любим вот этим себя утешить и утешать. Почему? Потому что мы любим смотреть на чужой огород, или в чужой огород и говорить, но вот его, Саша, по-другому себя ведет. Если бы он был у меня, вот он понимает. Или, допустим, его Валентина по-другому себя ведет. Если бы она была у меня, вот мы всегда вот так думаем. Это из-за того, что меньше всего хочется нам признаться себе самому, что, может быть, это я что-то не так делаю. Может быть, это я должен меняться или работать над собой. Никто не хочет на себе указать пальцы, что, может быть, я не прав. Бытие, 2 глава, 21-23 стихи. 21-23 стихи. 2 глава Бытие, 21-23 стихи. «И навел Господь Бог на человека крепкий сон, и когда он уснул, взял одно из ребер его и закрыл то место плотью. И создал Господь Бог из ребра, взятого у человека, жену, и привел ее к человеку. И сказал человек, вот это кость от костей моих и плоть от плоти моей. Она будет называться женой, ибо взята от мужа». По 23. Ой, выключили свет. Пожалуйста, опять я темный стал. Да, уже все хорошо. Вот в этом 18 стихе. Вы сказали читать 21 по 23. Да, я прошу прощения. В 18 стихе написано, и сказал Господь, Бог, нехорошо быть человеку одному.
сотворим ему помощника, соответственного ему. Он говорит, нехорошо быть человеку одному. Как и мужчине, нехорошо быть одному. Так и женщине нехорошо быть одному. Женщина это человек или нет? Человек. Значит, нехорошо быть человеком одному. Мужчина это человек или нет? Человек, конечно. Нехорошо быть человеку одному. Значит, и мужчине, как человек, нехорошо быть одному. И женщине, как человек, нехорошо быть одному. В результате подобного умозаключения Бога, что нехорошо человеку быть одному, он решил что-то сделать. Он принял решение обеспечить ответ, принести ответ. И он взял ребро из тела мужчины и оттуда создал женщину, как мы знаем, да? И привел эту женщину к мужчине и говорит, что вот твоя вторая половина. И тебе сейчас должна быть лучше, чем было раньше. Но обратите внимание, что женщина, которая была приведена к нему, была взята с него же. Значит, мы сейчас не говорим за Адама и Еву, мы говорим за мужчину и женщину. Мужчина и женщина без друг друга неполноценны. Потому что что-то уже взято из мужчины, значит, чего-то не хватает, недостаток. А она вроде сама тоже была взята откуда-то, значит, она частинка чего-то, частица чего-то. Значит, без него ей тоже не хватает. Получается, что почему Бог говорит, что нехорошо быть одному? Потому что полнота женщины, то, что ее не достает, то, что ей не хватает, потому что она частинка чего-то, оно находится в том, откуда она была взята. Это как дети играют, или создают дом, лепят, или лего, да? То ли лего, или какой-то бумажный, вот так. Если убрать, как кубики, вот эти кубики, или лего, если его убрать, пока ты его там не ставишь, место, какая-то дырка есть, какое-то недостаточно. Вот, и вот то, что убрано, именно она должна там, туда нужно поставить. Именно там, откуда ты его убрал. То есть, то все, что не хватает у женщины, есть у того, то, что было убрано от него, у мужчины. Все то, что не хватает у мужчины, есть в том, именно заключается в той части, которая была отделена от него, женщины. Получается, что сам человек не полноценный, вообще понятие человека, человек. Он не полноценное, оно не полноценное без совокупности мужчины и женщины. Если одни бы, потому что Бог создал человека по образу своему. Получается, что нет образа Бога без второй половины. Бог создал человека по образу Бога. Образ Бога не только мужчина. И образ Бога не только женщина. Да, в мужчине мы можем видеть образ Бога. В женщине тоже мы можем видеть Бога. Но полнота Бога может быть видна, когда они сочтены. Поэтому нужна была семья. Чтобы подать картину полноценность, целостность Бога и целостность Божьей натуры. Потому что в одном человеке, да, можно видеть какие-то качества Божьи. Но если этот человек не живет с второй половиной, и если нет второй половины, какой бы человек ни был умница, какой бы он ни был красавец, какой бы он ни был образ Бога, какой бы он ни был идеальный, он никогда
не сможет представить полностью качество женщины, матери, жена, он никогда не может в эти роли играть. Потому что он не то. А эти все качества матери, жены и так далее, они есть боги. И поэтому, получается, эта часть Бога отсутствует, если ты только будешь изучать мужчину. И наоборот, какая бы женщина не была Божия, и какая бы она не была святая, если мы будем только женщины изучать, не будем мужа рядом или мужчины рядом, очень тяжело получить полную картину, какой же Бог. Потому что ты не увидишь мужской натуры Бога, те качества, которые в мужчине есть мужество, опора, смелость, дерзновение, сила и так далее, не хватает. Получается, что не обязательно, чтобы человек был женатым, чтобы он был я не говорю о том, что человек должен быть женатым или замужем, чтобы стать полноценным. Нет, не об этом я говорю. Я говорю о том, что картины Бога, образ Бога, полноты его понимания невозможно без понимания и мужчины, и женщины. Но человек сам по себе, Бог создал полноценным уже по себе. И мужчина, и женщина. Но там же говорит, нехорошо быть человеку одному, просто потому что всегда будет нужда. Даже если он не будет жениться, даже если он не хочет жениться, или не хочет выйти замуж, даже если говорит, что не хочет, нету тяги, но всегда есть место, это предусмотрено уже все. Оно предусмотрено, всегда будет такая нужда. Не потому что она не может сама жить, а потому что Бог предусмотрел вот так, создал жизнь вот таким образом. Однако, очень важно, чтобы мы с вами все это поняли, что мужчина полноценный сам по себе может жить. И женщина полноценный сам по себе может жить. Но не только может жить. В принципе, невозможно, чтобы женщина, которая не разобралась в себе, вышла замуж. Потому что она как нереализованная. Нереализованная личность создаст больше проблем себе и тому, за кого она выходит замуж. И также с мужчиной. Нереализованные мужчины и неорганизованные мужчины. Нереализованные. Который берет еще ответственность за другого человека, чтобы за него заботиться, чтобы за него уже вышли замуж. Он надробит, или как вы говорите, нарубит столько дробов, что, или дров. Он нарубит столько дров, что он создает больше проблем, чем ответ. Поэтому в этом случае лучше, чтобы мужчина сам рос и сам жил, пока он не станет совершенно как бы зрелым личностью. И лучше, чтобы женщина сама росла и жила, пока она не станет ответственной личностью. То есть личность. Но именно это есть источник всех проблем в семье. Потому что выходят замуж и женятся люди, которые не стали личностями. Они не стали личностями. То ли жена не стала личностью, то муж не стал личностью. Когда люди, которые не являются или не стали личностью, не успели раскрыть себя как личность, не узнали о себе, кто они, когда они женятся и выходят замуж, получается, что они не узнали, кто они сами, и теперь еще они должны, они должны еще жить, как-то попытаться как-то устроить жизнь еще и с другим. В то время, когда они еще не разобрали до конца, кто они вообще. А чтобы жениться, недостаточно даже разобраться только кто ты. Это хорошо, но это только начальная стадия. Чтобы иметь успешный брак и успешную семью,
нужно хорошо разобраться в себе, кто ты. А потом еще до выхода замуж хорошо разобраться, кто такой мужчина. Не кто такой Саша только, его характер. Не кто такой Костя просто. Кто такой, а я его хорошо знаю, мы с детства дружим. Нет. Мы говорим о том, чтобы знать вообще устройство мужчин вообще. И знать устройство женщин вообще. То есть знать натуры вообще. И непонимание вот это, да, и не до изучения натуры мужчины, и не до изучения натуры женщины, оно потом выстрелит со временем. Когда уйдет страсть, а я вам скажу, страсть по-любому угасит. По-любому страсть уйдет. Это мне так говорили, когда я еще не женат. Но я встречался. Мне говорят, что, вы так любите друг друга. Я говорю, да. Он говорит, ничего, поживете пару лет и успокойтесь чуть-чуть. Я говорю, невозможно. Потому что я всегда держал свою жену за руку постоянно, везде, когда мы встречались, мы только что женились первый год и так далее. И я думал, что это никогда не прекратится. Я думал, никогда не может быть. Я говорю, вы что? Я говорю, это у вас так, у меня не будет так. Услышали голос наивности? Оказывается, что слава Богу, что все равно тупо, повиновался Божьим, вот эти стандарты Божьи. Потому что если бы я просто так себе надумал, что сразу не уйдет, а потом уходит, ты оказывается у разбитой тарелки. Карета такая, что ты потом начинаешь искать уже следующее чувство. Из-за того, что многие люди в миру, они не предупреждены о том, что сразу все равно закончится. Поэтому они начинают говорить, а я его отлюбил, как они говорят. Разлюбил. А я ее разлюбил. Ой, так быстро разлюбили друг друга. Это потому, что они не научены, они не обучены, им никто не сказал. То есть что страсть это не любовь. Любовь это совсем другое. И поэтому зачастую Библия говорит, что нельзя жить вместе до брака. Потому что когда ты живешь до брака, ты только движимый страстью. И тебе некогда изучить самого человека. Тебе некогда изучить личность этого человека. И раз ты не узнал этого личности, ты не успел увидеть изюминку, которая в нем или в ней. И эти изюминки, или какие еще слова можно использовать? Да, уникальные качества, это то, что особенности, изюминки вот самой этого человека, самой этой девушки, чтобы знать, что не только ее тело я люблю, не только это самое, потому что когда страсть уходит, ты перестаешь замечать, что ее тело, что она мисс Украины, или мисс Мира, или мисс Планеты, это тело уже ушло. И если раньше говорят, что любовь слепа, это до брака. После того, как сначала прозреваешь, а потом становишься полностью слепым. Снова спрашиваем, и за что тогда жить, если это уйдет? А надо теперь жить за то, что я ее знаю. Благодаря тому, что я увидел что-то в ней. Вот. Качество какое-то, я ее знаю. Я уже не просто красивую девушку люблю. Я уже Ларису знаю. Я Ларису уже люблю, личность люблю. Я вот, есть личность ее, я ее узнал, я ее познал. Я видел какой-то изюминки в ней. Да, много девушек, много сестер, много жен. Вот я видел какую-то изюминку, которая позволяет мне, уникальность, изюминка, которая позволяет мне понять, что нет. Она все равно среди всех превыше всех. Вот для меня, она именно для меня, она. Да, есть более красивые женщины, есть более умные женщины, есть более какие-то еще женщины. Но вот есть то, что у ней, которое совпадает с моим таким, которое мне соответствующее что-то. Есть какой-то изюминка такой-то, уникальность какой-то, который в ней именно для меня позволяет мне понять, что именно с ней я должен жить. Именно она создана для меня.
Понимаете это, да? И это уже не имеет значения, она худая, или длинная, или низкая, или полная. Или... Нет, она личность. Я вижу что-то за этим. Я вижу то, что мне не хватает, то, что было убрано с меня. Я вижу то, что она прибавляет ко мне. В чем она добавляет меня, дополняет меня. То есть получается, что, короче, вот непонимание со стороны мужчин и со стороны женщин натуры друг друга, есть основа всех конфликтов семейных. То есть непонимание натуры женщин начинает толкать мужчины на то, чтобы думать, что именно Валя плохая. Вот именно она, мне не повезло. И начинает жалеть себе, что я, наверное, ошибся. Потому что она плачет. Поэтому ты думаешь, ты, наверное, ошибся. Женись на Таню, на Иру. Тоже заплачет даже, на тебе себе в плечо. Она капризная. Молодец, добро пожаловать в женский мир. Возьми любую. Нет, а та сильная, всегда в церкви помазанная, такая, она постоянно активная, ходит, улыбается, но она не такая, капризная, как моя. Это пока ты с ней еще не живешь. Попробуй пожить с ней, хотя бы пару месяцев. Обнаружишь, что та же самая натура женская. Поэтому тебе нужно знать эти вещи, прежде чем выходить замуж или жениться, и при этом знать, что, если такое дело, настроиться надо. Это их натура. Если так, ей плохо или ей тяжело, и она нуждается в поддержке, или кому-то просто поплакаться, или настроение меняется, я должен знать, что в это время она больше всего во мне нуждается. То, что ее не хватает, я должен восполнить ее недостатки своей полнотой в это время. Поэтому мы созданы для друг друга. А мужчины, допустим, девушки говорят, чего он такой упрямый? Но я ему упорный, я ему говорю, а он, неужели надо ему несколько раз сказать, но я же ему уже объяснил. Но я же помню, он же уходит за мной. Я же еще не успеваю ахнуть. Он уже сделал. А тут ему говорю, убеждаю, а как будто не слышит. Это он меня не любит. Женщины, это одно, у них один только резюме, один только результат, одно только заключение. Он меня не любит. Не то, что он не любит. Вот Саша меня полюбит. Саша тоже поживет с тобой полгода, дорогая. Знаешь, что обнаружишь? Тоже упорный. Не потому что Саша или Дима, а потому что натуру надо знать. А чего он постоянно... А почему накрываю стол? Я его жду, прежде чем начинать кушать. Я его жду. А он пришел, даже не замечает, что я его жду. А я просто, даже меня не ждет, он уже пошел и кушать. Что за народ? Вообще не воспитанный какой-то. Что за народ такой? Как вам сказать? Это народ называется мужчина. Но ты меня разлюбил. Но ты меня не любишь. А почему? Что-то ты раньше меня больше замечал. Больше дела замечал. Это комплименты, помогал, подавал руки. Джентльмен таким был. Признавался в любви. Наверное, ты кого-то втащил на работе. Да. Наверное, кто-то... А он говорит, почему ты взяла? Я тебя люблю, как это я тебя не люблю. Мы же живем с тобой. Как это?
Как это я тебя не люблю? Я же живу, я же дома. Она говорит, ты меня не понимаешь все. Он меня не понимает. Я, наверное, ошиблась. Почему я вышла? Неужели он меня обманул так? Ну, как вам сказать, ошиблась? Не совсем. Нужно просто знать вот этого народа, природу. Это другой. А какой? Ну, мужчина. Да, совершенно другие. Совершенно другие. Да. Есть процесс изменения, который у нас, и мужчины, и у женщины происходит благодаря знанию этих вещей. Да, жены становятся лучшими. Не благодаря тому, что она Саша, или она Валя, или она Ира, а благодаря тому, что она знает. Может быть, где-то она читала, или где-то ее обучали, или где-то она над собой поработала, она узнала природу мужчины, и как себя вести, и благодаря тому, что ее научили, она ведет себя соответственно, она подстраивается под этими спецификами мужчины. Вот поэтому она становится женщиной, которая дольше живет в семье, или более счастливой в семье. Мудрой называется. Но не потому, что она просто Саша, или она Ира, или она просто повезло. Нет, по повезло не получается. Или по именно по лицу тоже не получается. То есть это только по знанию. А также мужья. Почему мы говорим, но почему этот муж понимает, почему этот мужчина все это понимает, а этот вообще ничего не понимает, он не въезжает. А потому что то, что отличает хороших мужей от не совсем, это потому что, может быть, тот хороший где-то успел научиться, или что-то насчитать, или его наставили, и он смог подстраиваться и знать, как себя вести, то есть он где-то узнал какие-то истины, которые ему позволяют знать природу женщины и вести себя также исходительно. Но понятно или непонятно? То есть самая главная причина кризиса в семье это именно в этом, что мужчины не всегда понимают натуру женщин. И женщины не всегда понимают натуру мужчин. Я не знаю, если вы здесь, не надо, если вы женщина, я не знаю ни одну женщину в мире, которая бы жила бы год, хотя бы с мужчиной, неважно, в браке или в гражданском или как-то, которая бы не допустила бы себе такое место, что он меня не понимает. Он меня не понимает. Нету такой случая. Все. Ведь все женщины живут с разными мужчинами. И все однажды говорят об этом. Он меня не понимает. Не потому что он, а потому что надо понять суть мужчины. И также обратная истина. Я не знаю ни одного мужчины, который бы не сказал, я, наверное, ошибся. Я не знаю ни одного мужчины, который бы так не сказал. Может быть, он не говорит вслух. Но подумает. Подумал, говорит. Нету одной мужчины такой, который так не подумает. Не потому что она плохая такая, а потому что он вдруг обнаруживает, что она не то, о чем я думал. Потому что у всех нас свое представление. Да, воображение свое и ожидание. Это не потому, что она плохая, это просто потому, что реальность отличается от ожидаемости, от мечты. Потому что мужчины тоже не всегда знают природу женщины. Итак, я хочу вам в этом помочь сегодня. Хочу вам в этом помочь. А в чем? Хочу вам подсказать, какие есть главные отличия между братьями и сестрами.
между мужчиной и женщиной. Чтобы вы от тебя имели представление. И если вы будете знать вот эти основополагающие пункты, вы сможете настроиться. И благодаря тому, что вы будете знать, как реагировать, как себя вести, у вас большой шанс и большая возможность избежать многих конфликтов, которые привели уже к катастрофе во многих семьях. Понятно, нет? А почему отличие? А потому что один взят от другого. Потому что чего-то здесь не хватает, чего-то здесь не хватает. То есть наши потребности разные. Мы разные просто. Поэтому первое, что нужно понять, мужчина и женщина, это то, что мы разные. Это источник всех конфликтов. Если мы не понимаем это, вы знаете, когда я пришел к Богу, я думал, самое главное это то, что мы ходим в одну церковь. Самое главное это то, что мы верующие все. Я же верующий, она тоже верующая. Мы ходим в одну церковь, слушаем одни проповеди. Нет проблем, слава тебе, Господь. И подсознание это мне дает, я себя, накручивал, якобы, мы же сестры, братья и сестры. Значит, мы одни, мы ходим в одну церковь. То есть, якобы, вот так, что-то такое представление, что мы поймем друг друга, мы понимаем друг друга, мы одни. Но на самом деле, это не от этого зависит. Не об этом сейчас речь, что мы ходим в одну церковь. Или кто-то говорит, мы в одном районе выросли. Или некоторые даже семьи, особенно аристократические, в истории, наверное, вы слышали, когда аристократические семьи говорят, надо жениться на людей своего ранга или своего положения, уровня. Чтобы положение были, что если вы, один на другой уровень или положение общества конфликты. Но не от этого зависит. Даже люди одного положения, одного уровня, то же самые проблемы, не в этом дело. Дело именно в том, что важно обучать мужчин и важно обучать женщин в том, что мы разные. И я хочу сказать всем пасторам нашим, которые занимаются вот этим делом, подготовки молодежи к браку, семейным делом. Хочу сказать вам, что вы обязательно должны это различие подчеркнуть еще больше, чем вы подчеркиваете. Я знаю, что вы подчеркиваете, но было бы неплохо еще больше акцент сделать. Почему? Потому что именно это отличие, оно приводит к тому, что многие люди объявляют помолвку, так? Объявляют помолвку, и из-за того, что они не понимают вот это отличие, они зачастую начинают обнаруживать через общение, через, когда они уже начинают дружить, общаться, и обнаруживают, что, слушай, что-то она мне не подходит. Не потому, что она не подходит, любая бы не подходила, потому что она другая, и потому что она другая. И из-за этого, к сожалению, бывает, как вам сказать, разрывы в помолвке. Из-за этого часто бывают разрывы помолвки. Поэтому, что нужно, вот я с одним человеком разговаривал, который сделал разрыв помолвки, и потом сделал другую помолвку. И во время этой другой помолвки я спрашивал у него, я говорю, слушай, вот у тебя была помолвка, что-то там не сложилось, и ты сделал разрыв помолвки. Он говорит, да. Я говорю, а сейчас, вот ты скоро будешь жениться, как сейчас, у тебя все идеально, здесь нету никаких уже вопросов. Он говорит, пастор, если честно говорю, вопросы те же. Я говорю, а что теперь будем делать? Опять разорвать помолвку? Он говорит, наверное, я точно выгонит из церкви. Я говорю, точно. Потому что не в девушках проблема, а в себе. Надо чуть поработать над собой, надо чуть себя изменить, надо чуть себя покорректировать в чем-то.
Да, понимание Божьей женщин. Поэтому, послушайте меня, есть люди, которые разрывают отношения во время помолвки. За них я сейчас говорю. Ну, потом именно из-за того, что они сталкиваются с этим отличием. Вот, надо им сказать о том, что будет такой момент. Некоторые, это во время помолвки, они с этим сталкиваются, с этим отличием. И от шока, не, я лучше не войду. Не, я лучше вот сейчас назад, или как там, заднюю возьму. Включу заднюю, да, передачу, чем туда влез. А он ошибается, они ошибаются, если они включают такую заднюю. Потому что, ну, по сути дела, проблема не в ней, а просто проблема в этом отличии. Поэтому надо всегда нам учить, что будет такой момент, чтобы они это ожидали. Что будет момент такой, как? Готовый, что будет такой момент, когда ты думаешь, я ошибся. Еще во время помолвки, я, наверное, ошибся. То есть, надо, чтобы они поняли, какая разница между страстью и любовью, и потом, чтобы они поняли вот это отличие, которое они увидят. Что, возможно, такое будет, что вы испугнетесь. Возможно, такое будет, что вы, будете шокированы, вы захотите убежать. Возможно, вы увидите что-то такое, то об этом сразу надо сказать, что я, наверное, ее не люблю. Особенно мужчины. Потому что они часто думают, они часто прилагают усилия большое, чтобы завоевать ее, а потом они начинают увидеть, что это не совсем как они себя представляли. А она вначале, женщины вначале всегда говорят, не. Но когда ее уже сердце склонено, она уже полностью отдается. И в это время он начинает говорить не. Это самый большой удар, это самое большое предательство, это самые большие раны, которые может быть. Это нельзя делать. И об этом надо говорить людям, что лучше себе вообще не делать предложение, чем потом взять заднюю, и это вообще безответственно. Именно из-за того, что это безответственно, из-за эгоизма. Эгоизм говорит, я что-то увидел, не, я боюсь. Вот надо это все предупредить. Конечно, есть моменты в помолвке, когда ты видишь серьезные вещи. Да, эти вещи надо об этом обговорить, поднимать их, и если действительно надо разорвать помолвку. Но я сейчас говорю за те ситуации, когда просто из-за эти отличия. И пастора должны разобраться в этом, где именно из-за страх, отличия, и где действительно серьезная причина, чтобы разорвать помолвку. Вы понимаете, да? И надо вообще, чтобы такой был тема, момент сомнения. Вот такая тема должна быть целая. В школе подготовки к браку. Момент, или может быть не момент, или момент сомнения. Или период сомнения. Чтобы мы учили их об этих периодах сомнения. Начиная со времени встречания, даже после свадьбы, это продолжается на какое-то время тоже. И эти сомнения, как я уже сказал, вызваны часто именно тем, что мы не знаем друг друга натуру. Итак, чтобы победить эти отличия, самый первый закон, самое первое, что нужно и мужчине, и женщине знать, это то, что нужно быть благодарным за нее, такая, что она есть вообще. За такой, как она есть. Надо, как это сказать, это не благодарность, какое-то слово, appreciate по-английски. Надо ценить, быть признательным, быть благодарным за то, что за нее, то, как она есть. И тоже надо быть, женщины тоже, быть благодарны и быть признательны за то, что он есть такой. Моей жизни и моей жизни. То есть надо ценить, что Бог вообще предусмотрел тебя человека. Женщина ли или мужчина, вообще то, что Бог предусмотрел, вообще, вот надо просто быть благодарным. Вот надо иметь благодарное сердце такое.
тому человеку, который Бог тебе дал. Какая бы она ни была, какой бы он ни был, с этого начни сначала. Сначала цени. Потому что если эта высокая оценка будет изначально, какое бы она ни была, если эта высокая оценка и благодарность будет Богу, что Он тебя благословил человеком, то с этой высокой позиции сердца, это расположение, это такое расположение сердца, что тяжело сбить тебя с такой высокой высоты. Состояние благодарности и признательности, это такое защита бывает, это дает такое благоговенность, которое не позволяет тебе злоупотребить. Вот что я ищу. Благодарность и признательность позволяет тебе оценить лучше и спасает тебя, сберегает тебя от злоупотребления того, что Бог тебе дал. Это то же самое по поводу церкви и так далее. Люди, которые более благодарны, их невозможно сбить с толку. И люди, которые благодарны, их нельзя запутать, запудрить мозги. Нельзя. Люди, которые благодарны тоже. Какая бы моя жена, вот моя жена, принцесса, пастор Боссе, да? Что бы она ни делала, извините, этого не будет. Но даже если она пойдет с мужчиной какой-то бит и так далее, все равно я ее прощу. Все равно я ее приму. Это моя мужчина, я это говорю. Почему? Потому что я уже благодарен Богу настолько, что она даже согласилась со мной жить. Кто я такой, чтобы вообще кто-то согласился со мной жить? Позиция благодарности. Это не важно, что это она, пастор Боссе или что. Вообще то, что любой женщина согласится жить со мной, как мужчина, это уже благодарность. Представьте себе, что кто-то оставляет от дома отца своего, оставляет свои родные, берет мою фамилию. Кто я такой? Я что, ее родил? Я что, платил ей деньги? Ну, что я могу платить? Я что, воспитывал ее? Целая жизнь. Это не машина, это не дом, это жизнь человека. Человек принимает решение жертвовать собой для меня и провести свою жизнь со мной. То я такой. Благоговенность это должна быть. Но признательность это, благодарность это. Вот если будет вот такое сердце благодарное, признательность, это позволяет тебе покрывать, или как это сказать, да, покрывать недостатки и несовершенства. Потому что ты сам уже исходишь из позиции того, что я сам кто? Я сам несовершенный. А я что, заслуживаю это? Я что? Вот признательность. Когда ты признательный, что у меня такой хороший муж. И иногда это даже легче познается в сравнении. Если мой муж такой, не курит, не пьет, или ходит в церковь, или это самое, можно даже посравнить с тем, какой дом я рос, или соседи, или то я благодарен, что у меня даже... Да, он несовершенный, но если я не ожидаю, есть противоположность. То ли у тебя благодарность, то ли у тебя задолженное. То ли ты принимаешь жизнь как должное, что она должна это делать, она должна, это же ее обязанность, она должна. Если ты как само собой принимаешь жизнь, чтобы человек это не делал, бесполезно. Пусть она будет ангел. Но если ты принимаешь жизнь благодарностью, даже если что-то не делаешь. Вот, допустим, я никогда не требую у моей жены, что почему ты не готовила. Ну, я, допустим, приеду сейчас, да, домой. Я спрашиваю, есть что-то кушать? Она говорит, нет, нет проблем, иду сам делаю что-то. Почему? Потому что она мне не рабина, чтобы сидеть в кухне, не ждет, что я иду готовить кушать. Ну, если она это делала, я счастлив, я рад. Но если она не могла, может быть занята, она
no ustala, może być on je plocha, ili dzieci, ili nagrózki i tak dalej. Я настолько благодарен вообще, что у меня есть кто-то, кто со мной живет. Что я не имею права требовать у нее, что я уже благодарен ей, даже что она очень что-то мне делает. Или, допустим, я не представляю себе, что я когда-нибудь буду говорить мою жену, иди гладить мою одежду, допустим. Или, подготовим носки, допустим, или рубашку, или вообще что-нибудь, или вообще что-нибудь делать для меня. Я не требую ничего никогда. Если она хочет, если у нее есть расположение, у нее есть возможность, я буду счастлив. Кто-то говорит, это же твоя обязанность, как мужчина, это твоя обязанность, ты должна, что за жена, какая ты... Это детство и деспотизм тоже. Люби ее так, чтобы она бежала это делать. Ты относи к ней так, с почтением, такой любви, ты сей в ней столько добро так, чтобы она сама захочет. Я помню, когда мы только что женились, меня в это время, потому что я был не женатым, и меня постоянно кормили в офисе днем. Я целый день в офисе, меня постоянно кормили в офисе. И когда я женат тоже, и я содерживал в офисе, я всегда кушал. И когда я еду и приезжаю домой, и моя жена узнает, что я уже кушал, это такая трагедия для нее. Потому что она старалась, потому что она хотела быть женой и так далее. Но мне нужно было потом потратить время, чтобы ее переубедить в этом, чтобы ее... Что ты не рабина. Эй, послушай, принцесса, я буду приезжать домой, я перестал, короче, кушать в офисе, конечно. Но несмотря на то, что я перестал кушать в офисе, я только дома кушаю, но при том я должен ей был донести, что все равно, даже если я дома кушаю, ты не должна. Потому что иногда ты видишь эти жен, они такие преданные, я вообще удивляюсь. Но она больная, или у нее менструация, или у нее настроение, или у нее живот болит, или у нее голова болит и так далее. Какие-то тяжелые, переменчивые настроение, это самое состояние. И она все равно считает, что я должна. Вот почему я пришел к этому выводу. Что жена вообще не должна ничего, потому что те процессов, столько процессов происходит внутри женщины, сложнее 3 раза больше, чем мужчины. И даже по своей жене вижу, как она часто... Вот это даже чего стоит эта менструация каждый месяц. Чего стоит переменчивая физиология. И я еще должен ее просить, с нее чего-то требовать. Я кто? Деспот или садист какой-то или что ли. И это мужчины, я думал, как мне это донести до мужчин, боже мой. Это же еще не будем говорить о том, что она же еще где-то забеременеет. Она же еще ребенка будет носить. И еще считает, что я должна бежать в кухню, что-то готовить и так далее. Боже, Господи, нас спаси, избавь нас от таких мужчин, чтобы не понимать эти все вещи. Я уже принцесса, жене свою умолял, говорю, принцесса, не считай, что ты должна что-то вообще делать. Получается у тебя, я буду счастлив. Но не выходит. Может быть, позвонишь мне раньше или что-то, и она мне начала звонить. Возьми что-то по дороге, или что-то себе купи, или сам себе что-то готовить и так далее. Класс. А по поводу одежды, или носки, или рубашку, гладить, или стир. Я что, инвалид какой-то представили к ней или что ли? А? Не, я просто не понял. А? Мужчины не хлопают. Мужчины говорят, не хлопают. Нет, я просто... Если ты видишь, я не знаю, как вы, ваши жены, может быть, вы какие-то на каком-то стале женились, или дерево какое-то, или стальная женщина какая-то. Если она не стал, или не стальная женщина, не матрон, то, по-моему, все видят, какие бывают процессы с женщинами. Если вы живете с ней, если вы видите что-нибудь.
как можно после этого еще чего-то требовать такого? Поэтому я обнаружил еще одну вещь, я вам скажу. Лучше, когда человек добровольно такие услуги делает, с радостью, от порыва души, И приятно. если вы, как мужчина, угодите и относитесь с почтением и уважением к жене вашей, она такое будет вытворять, она будет так стараться, что тебе аж станет удобно. Это ее природа такая. Она может это делать. Любая женщина может. Бог, это у нее присуще. Она хочет. Представьте себе, что моя жена плачет от того, что я кушал в офисе. То есть она настолько старалась, она настолько хочет, чтобы именно она готова. А я думал, что я ее спасаю от неприятностей, от нагрузки. Оказывается, что она настолько этого хотела делать, что она не смотрит на нагрузки, она не смотрит на неприятности у нее, которые ей приходится преодолеть, чтобы это не сделать. Она хотела это делать. Но то, что я хочу все равно донести до вас, это то, что не относитесь супруги как должны, как само собой разумеется, обязанной. Что она обязана что-то. Никто вам ничего не обязан. И не только в отношении женщины. Мужчины тоже. Допустим, есть некоторые женщины, которые говорят, он не выносит мусор. Он тебе что? Дядя Джоан, или как это, какой Джоан там? Дон Джоан какой-то. Он тебе что? Мальчик на побегушка или что ли? Если ты хочешь, чтобы он выносил мусор, не смотивируй. Так преподнеси это хорошо. Так, но тоже по приказу или донести, или свести роли твоего мужа двухметрового. Или 1,5-метрового. Или даже если 1-метровый. Но мужчина все-таки свести мужчину до мусорного ведра носа, или как там. Это же вообще. Девушка, о чем думаете, а? Опустите его так. И поймите, сестры, я вам скажу, женщины. Мужчины гордый народ. Очень, да? По-моему, женщины уже это обнаружили. Причем не только Паша такой. И Саша тоже. Поэтому я вам скажу такое. Хотя все мужчины выносят мусор, да? Почти все. Почти все. Выносят мусор. И это уже стало как норма для нас, да? Поверьте мне на слово, поверьте мне, я вам говорю ответственно, как мужчина. Хотя все мужчины выносят ведро и мусор, но каждый раз, когда они это делают, им нужно было себе убивать, смирить и даже где-то уничтожать. Хотя они это делают, но вы даже не знаете, чего это им стоит. Если бы вы знали, чего это им стоит, вы бы даже их попросили сами, что не надо. Хотя они не жалуются, а ты еще жалуешься, что он не такой. Что за жена, ты еще жалуешься, что он не такой. Если бы ты знал, если бы вы знали, женщины, через чего он проходит, чтобы это мусор вынести. Вы бы вообще сказали, нет, слушай, не надо, дорогой. Если бы вы знали, как ему приходится себя преодолевать. Не потому что тяжело мусор вынести или гвоздь забить. Но это не свойственно мужчине бить мальчика на побегушка. Особенно у собственной жены.
Если он это хочет делать, своего инициатива, пускай делает. И если желательно не просить. Но если вам придется просить, надо просить умоляя, неприказным тоном. Даже забить гвоздь, все равно надо почтением просить. Никогда не приемлем для мужчины. Саша, почему ты не забил этот гвоздь? Я тебе уже сколько раз говорю. Ты разрушаешь, дама, жену, семью свою. Сама. Ты говоришь, мусор не вынес. Он может быть даже и молчит. Но за этим молчанием за этим молчанием стоит такой, это потому что он сильный, ибо ему надо было победить себя, чтобы промолчать. Это не свойственно мужчина. Поэтому, девушки, не считайте, что это его обязанность выносить мусор. Никакой вообще не его обязанность. Ты должна быть счастлива вообще, что этот человек есть в твоей жизни. У вас не должно быть какие-то заоблачные или вообще какие-то требования. Что за мужчина? Лучше, чтобы у меня никого не было. Он сидит с утра до вечера телевизор смотрит. Слушай, хорошо, выгони его. Останется самой, будет сама смотреть своего телевизора. Но я вам скажу, лучше, чтобы он там сидел и смотрел этот телевизор, но чтобы ты знала, что вот какой-то мужской есть дома, чем ее выгнать, чтобы он потом у соседки смотрел этот телевизор. Я вам скажу, какой бы он ни был, лучше, чтобы он там сидел у себя в доме и смотрел этот телевизор. Но если ты его выгонишь, и он начнет его смотреть соседки, почувствуй, как это, на себе, как это, все-таки надо было его придержать. Надо было оценить. Почему такой приходит? Потому что женщины тоже зачастую не всегда, как вам сказать, ценят, но благодарны, но признательны судьбе и Богу, что у них этот человек есть. Это самое главное оружие, как победить вот это отличие и конфликты в семье. Не принимайте его за должность. Что это уже мужик. Это же надо его, он не делает романтику, он без романтик, он не романтичный, он света не дарит. Конечно, хочется. Но не надо его свести или довести до человека, который только тебе бегает по магазинам. Это самое. Он это делает, конечно, где-то старается, но я вам скажу, он, конечно, старается. Но пожалейте его. Он другой. Надо понимание проявлять. Мужчины и женщины отличаются. И если и мудра та женщина, и мудра та жена, которая знает, что никогда мужчине нельзя приказывать или даже просить делать что-то дома. Если ты хочешь, если ты мудра, будешь умолять делать. Ну, это сильное слово, слишком сильное. Но более проще какое должно быть. Ну, просить, но более нежно просить, более, помоги, пожалуйста, мне. Располагательно. То есть, допустим,
Слушай, надо там забить гвоздь. Это одно. Сашка, ты мог бы помочь мне, там пробить здесь гвоздь? Мне просто, здесь нету его, она нужна нам, мы хотим это самое. Если у тебя время будет, или когда у тебя найдется время, не надо говорить, прямо сейчас беги это сделать. Нет. Когда у тебя будет время, ты, пожалуйста, помоги мне это сделать, помоги мне это сделать. Как будто он делает вам одолжение. Мудрая женщина всегда должен спросить как одолжение, не как должное. Это всегда должно быть форма одолжения. Еще раз говорю, это всегда должна быть форма одолжения. А потом то, что мужчина еще не воспринимал никогда. Это когда говорит, Саша! Да, а он смотрит свой телевизор, или газету читает, или футбол, да. Саша! Да. Что надо? Ну что там? Подойди сюда. Он говорит, говори, что там. То есть, если даже что-то нужно делать, да, не надо его оторвать именно в данные сию минуты. Вот мужчина, потому что они это расценивают как контроль над своей индивидуальностью, над своей личностью и независимостью. Но если вы начнете, а он не идет. Хорошо. И не идет. Даже если нету футбола. Он сидит. Но ты вынесешь или нет? Он вынесу. Ну, ты сейчас назад сказал вынесешь, и потом ты... Но теперь давайте я вам объясню психологию мужчины, почему не встает и почему не идет. Если бы он для него встать сразу и пойти вынести, это то же самое, что его раздели на площади. Связали веревкой связали и начали его тащить за собой, вот, как собака. Это не натурально для мужчины, это не его природа, чтобы ему приказали женщина, тем более собственная жена, и он побежал. Даже если он хочет, и ты не побежишь сразу, он пускай успокоится это, пускай он... Я пойду, когда я хочу. Мужики понимают, они понимают. Именно когда мне надо. Я знаю, когда. Я пойду, я соберу, я знаю. Но не дави на меня, Паузу надо это видеть. Женщины, научитесь выдержать эту паузу. Женщина, мужчина, он должен вынести. Хорошо. Это не потому, что она мне сказала, я иду его вынести. А потому что я уже хочу, я сам хочу, я решил. Да. Поэтому мудрые женщины, что они делают? Мудрая женщина подбрасывает, подсунывает, или как мы говорим, подбрасывает идеи, как бы, подбрасывает, может быть, это все сделать. А потом завтра, послезавтра, это я решил это сделать, это я сделал. Я решил сделать это самое. Когда, она начинает спорить, ты решил, это не я тебе сказал, сколько раз я тебе сказал, я решил сделать. Он должен принять решение. Поэтому женщина должна научиться под сказкой, как бы, не навязывать, как? Подыграться? Подыграть, да? Не совсем, как будто это не от нее идет. Она должна, как будто это преподнести, как будто это его собственное. Но самое главное, чтобы ему не показалось, что это она его приказывает. Вот только не это. Не поняли? Вы поняли меня, не? Только не, чтобы это она сказала. Когда под этим делом или в хорошее настроение, жена подсказала, жена у меня такая, это, конечно, праздник. Но не в биту.
Только когда говоришь, что жена мне сказала, жена мне подсказала, жена мне такая, это чтобы хвастаться только. Опять же я. Моя жена у меня такая. Только чтобы хвастаться. А если ты думаешь, он меня любит, он даже с друзьям своим говорит. И ты думаешь, что потому что он друзьям своим говорит, придем домой, я начну ему говорить, что нужно делать, еще больше скажу ему. Он как изменится, как на 180 градусов. То тебя только что хвалил за твоей спиной друзьям. То ты пыталась воспользоваться этим и начала говорить, давай, сделай это самое. То он уже другой, неменяемый, он уже... Потому что не думай, что потому что я тебя хвалил, потому что я так говорил, ты начинаешь надо мной издеваться. Что? А он уже другой, он уже никакой. Первое. Мужчины должны научиться ценить того, что тебя... Моя жена, я к этому выводу пришел. Она мне ничего не должна. Даже постели, извините. Я прошу разрешения, пожалуйста, можно, принцесса? Потому что я не знаю, что у нее настроение, что у нее это самое. Особенно просить постели мужчины. В то время, когда ты ничего хорошего не делал в протяжении дня, ты не подыграл, ты тоже не подыграл. Тут надо уже ее подыгрывать. То тебя и можно отфутболить. То есть никто никому не должен в семье. Мы партнеры. Она, мой партнер, мой равный. Он мой равный. Он мой глава. Но эта жена должна считать его как глава, а он считает ее как равной. Не жена качает право, что я равная, но жена считает как глава, а он считает ее как равной. Вы видите, как баланс? Какие эти специфики, какие эти отличия еще? Самое главное желание мужчины – это быть пашотой в браке. Самая необходимая потребность мужчины, мужа в семье – это чтобы его жена посчитала. Не только жена, чтобы вообще быть почитаемой. Она должна его подыгрывать вот так, что чтобы он понял, что его уважают. Не только она, что его уважают в обществе, что друзья его уважают, что это самое. Ничто не убивает мужчин больше, чем когда его уважают на работе и где-то другом, а он притом приходит домой, и его жена начинает его гонять туда-сюда. Вот ничего не убивает мужчин, как это вот. Это самая большая деструктивная сила, которая есть. Особенно у мужчин, которые чего-то добились в жизни. Даже те, которые ничего не добились, они поэтому приходят домой и начинают построить всех. Потому что он хочет себя чувствовать почетой. Поэтому женщины, не ждите, пока он напьется и начнет вам строить. Да, или издеваться над вами, или добиваться своими силами, это почет или уважение. Сами давайте это почет, уважение. Ваша задача первая должна дать своему супругу понять, что ты посчитаем. Ты посчитаем, прошу прощения. Ты посчитаем, не только мною, ты посчитаем в круге друзей. Ты посчитаем, среди моих подруг. Ты уважаем. Даже если не совсем всегда так, если не всегда совсем так, но в принципе, хотя бы в твои глаза пускай так будет. Мужчина жаждет уважения, почтения. Ефесянам 5:22. Именно благодаря этому Бог и сказал эти слова. Ефесянам 5:22. Жены, повинуйтесь своим мужьям, как Господу. Видите, Бог требует у жен
Именно это почтение, потому что Бог знает потребность мужчины. Бог знает его нужды. Бог знает, в чем он нуждается больше всего. Поэтому просит женщин, что, пожалуйста, дайте это ему. Вот, если вам удастся побольше постраивать, или подыгрывать, или создавать ему атмосферу уважения, у вас будет хороший дом. Но также, женщины отличаются. Да, женщины хотят быть уважаемые тоже, но не так, как мужчины. Потому что мужчины хотят быть уважаемые, посчитаемые как гордость, чтобы ему служили, чтобы его... Но женщины хотят быть уважаемые в плане любви. Самая большая потребность мужчины в семье – это быть посчитаемой, уважаемой, но самая большая потребность женщины в семье – это быть любимой. Чтобы ей доказали постоянно, что ты любима. Чтобы всегда подчеркивали это ей, что ты уникальная, ты особенная, ты единственная, ты любима, ты нежная, я тебя люблю, ты единственная, ты все. Чтобы обожали ее, чтобы поклонялись ей, чтобы подчеркивали ее постоянно. Но и проблема мужчин заключается в том, что когда страсть это уходит, да, и когда они перестают замечать женщин, они перестают замечать своих жен. Поэтому Бог сделал это как заповедь. Считай это место. Жены, повинуйтесь своим мужьям как Господу, потому что муж есть... Какой стих, где мужья должны? Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь. 25. А мужья, он говорит, жены, посчитайте. А мужья, не посчитайте, женщинам нужно. Вот, допустим, я вчера вечером сидел здесь на ночной сестрой, которая является, кандидат наук. И она мне говорила, пастор, почему я пришла в церковь, говорит. Я добила всего самой. Я училась хорошо, золотой медалью, а потом красным дипломом. Потом я, была, всего добилась сама, да? И получила хорошую зарплату, уважение, почет в обществе. И пришла домой в пустую квартиру. И говорит, зачем мне это почет? Лучше, чтобы я не была уважаема, чтобы никто мне не давал это почет. Зачем мне это почет нужен, если я несчастная, если я не любима? И упала в такую депрессию, что не хотела жить. У нее зарплата, почета, она доцент, университета и так далее. Она говорит, зачем? А мужчина, это самое главное. Он соберите жены, соберите детей, только дайте мне положение вот такое. Это мужчина. А женщина, ее первая, самая главная потребность, не в почете особо, не в уважении или поклонении, чтобы ее уважали. Но ее самая главная потребность, совсем обратно противоположная, в том, чтобы ее обожали, чтобы ее носили в руках. Чтобы всегда, даже если это не правда, чтобы всегда говорить ей, что она красивая. Но красивая не всегда имеется в виду физически. Надо всегда ей говорить, она красивая, потому что она красивая, как личность. Она красивая, как человек. Она всегда красивая, потому что внутри красота больше, чем внешняя красота. И важно, чтобы ей всегда говорить, что она любима. Несмотря на то, что ты полная из-за беременности, дорогая. Несмотря на то, что у тебя ты добавила вес, или ты беременная, сейчас ты немощна. Но ты любишь, я тебя так люблю. Когда моя жена беременная, я больше ей делаю комплименты, и больше ее говорю слова, чем когда она даже не беременная. Потому что она чувствует себя, что я уже не такая стройная, как обычно, я уже не такая, молодая, как это или что-то. Тем больше она старше становится, тем больше она должна знать, что нет, а для меня ничего не изменилось. Ты потрясающая, ты красивая, ты самая лучшая, ты... Она должна слышать постоянно об этом, чтобы ее утвердили, она должна утверждаться в этом. Вот это для нее есть любовь, вот это. Она должна, у нее есть потребность, потребность в любви. Точно так же, как у мужчины есть потребность в почете, да?
она имеет потребность в любви. Потребность. Именно потребность. Потребность. Поэтому мужчинам это не понять. Потому что мужчины всегда спрашивают, чего ты постоянно требуешь, чтобы я тебе говорю, что я тебя люблю. Если бы я тебя люблю, я бы не жил с тобой. Не в этом деле. Она должна быть уверена, что несмотря на то, что ты уже имеешь ее, что ты все равно ее любишь. И ты не увлечен в другой, или в стороне и так далее. У нас мужчина это в подсчете. В семье самое главное потребность женщины это что? Любви. Вот главное отличие. Главное отличие. Следующее отличие мужчины. До того, как я скажу следующая потребность. А как быть, если женщина не замужем? То же самое. А как быть, если мужчина не женат? То же самое. Каждый мужчина должен хочет, чтобы его уважали. Поэтому женщины должны знать, как вообще к мужчинам относиться. Если вы поймете, что потребность мужчины есть в этом, чтобы их уважали, вы не будете так обзывать их, посылать их, гнать их, как вы делали. Вы будете нормально относиться к ним с подсчетом. От этого зависит, какое будет у них тоже отношение к вам. А если женщина не замужем и так далее, то же самое потребность остается. Поэтому мужчины имеют обязательства или моральная потребность. У каждого мужчина имеет моральная потребность от Бога, обязательство от Бога любить женщин. Даже если она не твоя жена. Любить твою мать. Любить твою сестру. И это дух религии, как оно действует. Мужчина не замечает вообще сестер в церкви. И именно оправдание такое находит, что я не хочу, чтобы на меня положили глаз. Или это слабый все равно мужчина. Нужно уважать, и нужно посчитать, нужно замечать сестер по-любому. И нужно быть теми братьями вокруг них, которые может им даст такой нежность, не греша. Не греша. Я не знаю, понимаете, что я говорю или нет? Делать комплименты, подавать руки, знак уважения, внимания, но при этом держать в достаточном расстоянии, чтобы не нарушить золотую середину. Отцовское сердце, молодец. Отцовское сердце. Каждая женщина нуждается в этой любви отцовской. Не любви интимной всегда. Вообще-то даже в семье вы удивитесь, что женщина не всегда требует секс. Или не всегда секс нужен. Она нуждается в любви больше, чем секс. То есть, поэтому отцовская именно больше нуждается в отце, чем муже. Она нуждается больше в отцовской поддержке, близости, чем как мужчина. Следующее. Отличие между мужчиной и женщиной. Для мужчины очень важно завоевать авторитет через карьеру, через достижения какие-то. Поэтому для мужчины самое главное это работа. Как вам сказать? Завоевание авторитета, завоевание имя, достижения определенные. Оно самоутверждает мужчины. Мужчина хочет добиться деньги, хочет завоевать рынок, хочет завоевать это самое. И ждет, чтобы жена это замечала. Ждет, чтобы жена комплименты говорит, восхищалась. Ждет, чтобы жена похвалила. Ждет, чтобы жена даже не похвалила, а гордилась его достижением. Но когда вместе
Гордости жены и похвали жены, он приходит такой гордый. Ты знаешь, что, что говорят о моей проповеди? Что я хорошо так читал проповедь. Она говорит, я там был, в принципе, у тебя маленькие проблемы там. Она убивает его. Непонимание суд мужчины. Не потому, что он все правильно сказал. Не потому, что он изумительно отпроповедовал. А потому, что ему это нужно для самоутверждения. Для значимости. Важно для мужчины добиваться чего-то. И чтобы жена это заметила и гордилась, и замешала это все. Но если жена постоянно обрезывает, обрезает, и говорит, наоборот, замешание только, что не то, такая жена выгоняет мужа из дома. Косвенно. Она его выгоняет просто. Она просто его выгоняет из дома. Потому что он пойдет к секретарю, который постоянно говорит комплименты. Он пойдет к секретарше, который постоянно замечает его достижения. Ему так легче жить, чем тушить огонь дома постоянно. А кто-то говорит мне, какая же она, это же никакая женщина, страшная такая, она мразь, она некрасивая. Но дает ему то, что ты не дала ему. Для мужчины, как он мог, это самое. А потому что ты привыкла к нему, что он твой. А куда он денется? Он мой, куда он денется? Денется, еще как денется. Потому что это его потребность быть, достигать, быть завоевателем. Мужчина хочет быть завоевателем. И он это делает через профессию. Он это делает через работы, он это делает через постоянно. То есть он заметил, что ваши мужья постоянно гонятся от одного достижения к другой, от какой-то цели к другой, постоянно что-то ищет непонятно, постоянно себе. А потому что ему это нужно для самоутверждения, ему нужно постоянно чего-то добиваться. И, к сожалению, многие мужчины это делают, когда у них нет такое восхищение от жены дома, да? Они что делают? Они начинают добиваться этого уважением, покорением женских сердец. Они начинают просто себя предлагать. Они начинают просто завоевывать женщин. То есть получается, что я не имею это потребно, нам не хватает, душа пуста, я голоден. Этим похвалою, я голоден, это восхищение, чтобы кто-то дал мне знать, что я особенный, что я Наполеон. А тебя без своей собственной квартиры. Да. Я такой великий. Вот. А нам это не дает, что я такой великий. От собственной квартиры. Я на это имею право. Поэтому я начинаю доказывать себе, я тебе себе самому, что я великий. Тем, что я переспал с это, я покорил это, и такую более красивую, даже чем она. Сейчас она мне, пускай она меня, да, она мать моих детей, пускай она воспитывает, да, я это жена. Но я, то, что она мне не дает, я буду это получать на стороне. Чтобы вы просто знали менталитет мужчин, почему они вот так бывают. А женщины, наоборот, она может работать. Хорошо, когда женщина работает, но это не ее природная натура. Она не стремится к карьерный рост и так далее. Но это от необходимости больше, не от потребности натуральной, естественной. То есть, вот мужчина, это зов его, он умирает изнутри, если у него не получается. Вот так. Тем более, если никто это не ценит. Он уже постоянно покоряет следующие горы. А женщины, в отличие от мужчины, которые реализуют себя через работу, женщины, наоборот, себя реализуют через домашний очаг. Домашний очаг.
Вот, если женщина, ну, в основном очень быть любима, это одно, а мужчина очень быть уважаемый, а мужчина очень быть уважаемый. То тут мужчина очень быть, ну, покоритель, ну, вершин, то женщина очень быть наоборот хозяйкой. Если для женщины, если для мужчины, именно работа является его крылья, его гордость, его точка, ну, полета, то женщина, точка ее полета, это дом ее, крепость ее, это дом ее, квартира ее, или дом ее семья. И вы, наверное, думаете, постоянно женщины тянут мужчин. Это же наша семья. Мы же с тобой семья. Куда ты уходишь? Почему ты это самое? Ты же почему ты куда с друзьями или на работу? Ты семью не уважаешь. Ты это самое. А потому что он заставляет себя даже семью уважать. Это не присуще ему. Он любит семью. Он возвращается в семью. Очень возвращается. Но это не такая потребность для него, как для женщины. Извините. Это для вас шок, женщины. Но я прошу прощения. Факт заключается в том, что мужчина все равно хочет больше идти куда-то, чем домой. Он хочет идти домой только после того, как он уже чего-то сделал. Чего-то просто для отдыха, для уюта, для того, чтобы кто-то опять похвалил. Чтобы кто-то опять тут же похвалил. Но не как у женщины, что дома, это дома все. Мой дом, моя крепость, сидит дома от целыми месяцами. Для него это убийство. Для него это его депрессию загонит, если вы хотите, чтобы он сидел дома. Поэтому, когда он даже дома бывает, тут телевизор, тут интернет, потому что, хотя бы так, поймите, что даже если мужчина смотрит интернет или телевизор дома, благодаря судьбе, что он дома. Хотя бы так, он дома, это смотрит. Вы знаете, что многие мужчины сейчас даже, на Западе особенно, футбол уже перестали смотреть дома. Хотя телевизор есть дома, все в порядке, но он не дома будет его смотреть. Они в баре, есть такие понятия, как паб или бары. Они все собираются с улицы или и за пиво, и начинают только все мужики там, все рестораны или где-то. Потому что дом для них не так, как для мужчины, для женщины. Для женщины вот это то, что мужчина реализуется через покорение, ну, профессионально и достижение чего-то, да? То женщина это реализует дома. А мужчина, он от чувства долга, в основном только и приходит домой. От чувства долга идет домой. Если мужчина идет домой, этого мужчина надо носить на руках. Если мужчина идет домой, какой бы он ни был слабый или плохой, надо, женщины, чтобы вы знали, надо его носить на руках. Но женщины зачастую это не знают, что для него даже идти домой это подвиг. Я вам честно говорю, никто вам это не скажет. Особенно еще если в этом доме ему устроил скандал. Это значит, человек уже на пороге, ты еще его отталкиваешь. Поверьте мне, если ему еще устраивал скандал, он говорит, слава тебе, Господи, ну слава, хотя бы у меня есть оправдание теперь. Есть причина не прийти, есть повод. О, слава тебе, Господь, слава тебе, Господи. Он уже на полпути, он уже в пороге стоит, он уже на выходе. А ты еще скандал? Поэтому надо знать, да, честно говоря, поэтому надо знать природу.
мужчины и женщины, что нас отличает. Естественно, ему не хочется домой идти. Естественно, ему хочется идти на какие-то собрания, на какие-то, встречи, на какие-то, это самое учения, на какие-то конференции, на какие-то, это самое, на какие-то... Вот это его род, природа. Это не потому, что он не любит семью, это не потому, что он не любит это самое. Это он так реализуется. А если женщины начинают в это время его взять за это самое, за ширку и говорит, ты не любишь семью, зачем ты тогда женился? Не так надо делать. Вы знаете, как его привлекать домой? Братья примут решение жениться. Его нужно привлечь домой тем, чтобы вы доказали ему, что у него получается. Что вы замечаете, что он такой молодец. Да, надо его утверждать в том, что он делает. И надо его постоянно утверждать, поддерживать, чтобы вы сказали, ты молодец, интересоваться его работой. Не в детали, а как ты скептик, вот они это вообще ненавидят. Интересоваться, имею в виду, что поддержать. Говорить, что, ты молодец. Ты утверждать его в том, что, ты стараешься вообще. Спасибо за то, что ты стараешься для семьи. Спасибо за то, что ты делаешь, стараешься для меня. Я тебя ценю, я признать, подчеркнуть его достижение. Подчеркнуть его важность. Важность, подчеркивая его важность. Кто-то говорит, я боюсь, чтобы он не возгордился. Я боюсь. Это не твоя дело. Пускай Бог об этом позаботится. Тебе надо наоборот позаботиться, чтобы его гордость не упала. Потому что если жена опустит мужа, не важно, какие у него там достижения. Ты его убила. Даже если весь мир его посчитает. Поэтому он будет это искать где-то другом. Следующее. Начнем с женщины сейчас. Женщины больше, если мужчина хочет, чтобы его заслуги, за его заслуги хвалили, чтобы его достижения подчеркивали, чтобы его гордость толкать, то женщины наоборот нуждаются просто чтобы с ней были рядом. Как это называется? Companionship на английском. Чтобы ее выслушали, допустим. Чтобы просто быть возле нее рядом. Чтобы быть собеседник, общение, выслушать, проводить с ней время сопровождения. Вот для женщины важно, чтобы просто ее любовь была рядом. Вот почему она постоянно делает акцент на семью. Почему она постоянно делает акцент на дом. Потому что она хочет, чтобы его любовь была рядом с ним дома. А почему дом? Чтобы не на публике. Она хочет, чтобы ты, как муж, дала ей знать, что ты единственная. Я ухожу от толпы. Я ухожу от всех других женщин. И прихожу к тебе домой. Она говорит, что наш дом, но на самом деле она подразумевается, что я, ко мне. Это ее естественная потребность. Чтобы он возвращался ко мне. Она не говорит ко мне, она говорит домой. Это не твой дом, это не твои дети. Но на самом деле это все манипуляции. На самом деле ее потребность, чтобы ко мне. Ты мой муж, мой Саша, мой Юрик, мой. Почему? Женщине нужно, чтобы именно возле нее вот так были. Именно с ней подчеркнуть, что мира нету рядом. Мир нету, целый мир нету. Поэтому женщины всегда говорят, мы без тобой бы одной на острове какой-то. Я без тобой вечно бежим на острове с тобой.
Mужчина говорит, да, я тоже. Но на самом деле он просто лади приличие. А женщина говорит, да, я мечтаю, чтобы мы с тобой С милым раем в шалаше. Да, с милым раем в шалаше где-то. Или где-то, чтобы мы на острове какой-то столько, чтобы никого вообще не было, чтобы мы были с тобой рядом, только один на один. Он говорит, да, я тоже. А в принципе он говорит, да, пусти меня побыстрее, да, я погуляю. Мужчина, я правильно говорю? Правильно. 100%. 100%. Он вам вникает, потому он боится обидеть. Он говорит, ну, я же не дай Бог, чтобы она почувствовала, как я себя чувствую в это время. На самом деле. Никто вам это не скажет. Поэтому он говорит, ну, хорошо, ты полежи, дорогая. Я пойду, покурю, или я пойду погуляю. Я пойду просто, За хлебом сходи. Ну, да, я за свежим воздухом. Слушай, ты полежи, я телевизор посмотрю. Это нежный способ. Ну, у меня какая-то работа там, я доделаю. Я позвоню, мне надо кому-то позвонить. Ему нельзя на одном месте так долго держать. Даже на острове Шалеше. Пойду поплаваю. Потому что медовый месяц только. Медовый месяц. Даже неделю месяц, медовый месяц. А он говорит, да, медовый месяц, поехали. Потом после первой недели. А ты думаешь, женщина говорит, я не знаю, что с ним произошло. Только месяц, медовый месяц. А он уже свое сделал, самое главное. Я уже сделал свое дело. Ну, мы поедем. В принципе, давай, будем гулять. А он мучится. Она говорит, давай еще одну неделю побудем. Хорошо, давай. А внутри говорю, боже мой. Если бы вы, женщины, знали, какие страдания, и что терпит мужчина ради вас, мудрее были бы. А вы думаете, что он захотел, мы пробили неделю, он сорвался, ехал это самое. А вы даже не знаете, на второй день он уже хотел ехать. Еще на одну неделю. Зачастую мужчины идут в уступление, на уступку, делая то, что вы думаете, что это то, что он хочет делать в это время. А на самом деле это в основном то, что она хочет делать. Он делает вид и подыгрывает, что якобы то, что она предлагает, это то, что он хочет тоже делать. Но потом, когда они уже привыкают друг к другу, она удивляется, она в шоке. Почему он больше не хочет это со мной? Почему это самое? Потому что он стал смелее. Он теперь уже знает, что ты уже никуда не денешься. И это не потому, что он Саша или он Дима, а потому что природа, мужская природа отличается. Поэтому ты спрашиваешь у него, как жена, я говорю, пойдем в это самое. Он говорит, пойдем. Он не рад. А женщины всегда, часто считают, что это само собой, это же хорошо, я хочу, это же я к лучшему, это же я. А он говорит, хорошо, давай. А он, чего у него такое настроение? Потому что если ты услышишь его мнение, у тебя наоборот настроение попортится. Поэтому мужчины, вы должны это знать. Самое главное, что требует, одно из самых важнейших вещей для вашей женщины, все равно соглашаться с ней. Просто это мудрый мужчина, понимает это, и все равно глотает свои нехотения и нежелания, и все равно создает вот эту атмосферу поддержки. Рядом быть рядом. Или, допустим, женщина говорит,
давайте пойдем гулять. А потом она его берет за руку. Он, конечно, терпит. Но на самом деле, если сам мужчина не берет вас за руку, лучше не трогай. Я знаю, это опыт, Да, это опытные женщины вам будет сказать. Не потому, что это он такой Олег или Анатолий. Нет, это все. А потом мы сидим вместе и говорим, хорошенький мой. Да, хорошенький, ты такой хорошенький. Говорю, ну, побыстрее закончим. Да, это, когда он еще уважает, говорит, да, спасибо, я тебя тоже люблю. Но, короче, обнимай быстренько, чтобы руку быстрее убрать. Но когда он уже наглел, он говорит, убери руку, это когда уже вообще все напортил. Но на самом деле нельзя его гладить. Это мой хороший. Потому что это не для мужчины. Наоборот, женщину надо вот так гладить, но не мужчине. Потому что другая природа у мужчины. Мужчина чувствует, что, слушай, что она меня превращает в ребенка? Что она жалеет меня? Что я слабак или что ли? Что она меня... Что? Как она раздражает меня? Но он не так не говорит, он так тише. Он терпит. Делает видео, спасибо, я тебя тоже люблю. Но это сквозь зубы. Но если женщина, наоборот, то есть для женщины, мужчины, поймите, что это просто они другие. Мужчины должны быть рядом больше. И быть, женщина это нужна потребность. Чтобы их гладили, чтобы ходить с ними погулять по паркам, чтобы просто рядом стоять. Все то, что не интересно мужчине, короче, это то, что интересно женщине. И как муж, надо брать ответственность за это. Как муж, надо просто составлять себе тупо это дело. Просто тупо. Допустим, одна из вещей, которые мужчины должны составлять себе тупо делать, это просто тупо выслушать все, что она будет рассказывать. Да, не перебивай. Говорят, что пришли домой, сидим, я хочу телевизор смотреть, а она уже говорит. И она же не даст новости слушать. Пускай быстрее скажет, но ты же не скажешь ей, она же обидится, ты же ее не любишь. Но мужчине надо все равно себя составлять, выслушать. Ей надо выговориться, потому что для женщины желание выговориться, это тоже часто или кому-то, чтобы ее слышали. Но то, что не внимательно слушают, ее все рассказы, это эмоциональная перегрузка. Она снимает груз. Разрядка. Это разгрузка для нее. Эмоциональная разгрузка. Ей надо выговорить целый день. И каждый день мужчина должен находить такое время, душевный момент. Когда ты просто обнимаешь ее или сидите рядом, и она выговаривает. Даже если тебе не хочется и не интересно, ты все равно должен говорить, да, серьезно. Не надо просто сидеть и говорить, да. Потому что этим тоже ты ее убиваешь. Потому что она видит, что ты не заинтересован, что ты не проявляет интерес к ней. Для нее это отсутствие интереса и заинтересован, что ты не захвачен этим, это то же самое, как отвержение. Это то же самое, что ты ее отверг, что ты ее не любишь. Поэтому, когда она рассказывает самую скучную, самую нудную историю, ты должен говорить, серьезно? Молодец, да? Да, я тоже. Ты должен быть оживленным такой, короче, актером чуть-чуть. Но ничего, не помешает. Не помешает, да, наоборот, это полезно. Пусть она поверит 100%, что ты в тему, что ты въехал в тему. А ты молишься, пускай побыстрее закончит. Но мужчины часто говорят, но если я так сделаю вид, что мне интересно, она же продолжит.
Пастор Азор, она же продолжит рассказывать, там мне надоело. Точка невозврата. Это уже точка невозврата. За точкой невозврата. А если такой точка невозврата продолжит, а он же уснет. Он просто возьмет и уснет. А надо себе удержать, чтобы не уснуть мужчины. Короче, я вам дал 3 пункта. Или 5 пунктов. А у меня их 15. Но я уже говорю 2 часа, или сколько я уже говорю? 2 часа. Поэтому я опущу вас. А тебе мне хочется продолжить. А? Но даже братья мне дают комплименты. Что классно, да? Ты женат? Женат? Не женат, да? Ну что ты скажешь? Очень хорошо я много для себя взял с этой лекции. Мужчина, ты согласен, да, как мужчина? Да, соглашаюсь. Кто-то еще что-то хочет сказать? Братья счастливы, потому что их начнут понимать наконец-то. Да, спасибо, пастор, вам за эту проповедь. Я бы, если бы честно, сидел бы до конца, до 15 пунктов здесь. Это до 6 утра, значит. И даже до 9 следующего вечера. Потому что, ну, это настолько ценно, просто то, что вы сказали. Я даже сам теперь понял, почему я сижу и не бежу выносить мусор сразу же. Я даже сам про себя понял. Молодец, молодец. И Потому надеюсь, что это не он, не потому что он плохой, а потому что природа. и надеюсь, что у вас, наверное, скоро на эту тему появится книга, чтобы можно было все эти пункты разобрать, потому что это настолько важно, когда достигаешь какого-то уровня в обществе, а приходишь домой и жена, ну, реально пилит, так что... Ну, просто вот могу с сестрам откровение такое, что вот единственное, что меня удерживает уже 2 года, это Бог и все. То есть больше ничего меня не удерживает здесь. Потому что я взял ответственность за семью и то есть принял решение, что я не уйду. А ты знаешь, сколько таких мужчин? Я думаю, что их очень много, зная украинский характер наших женщин. Да. Вот так вот. Может быть, вы знаете, что мы можем делать? Может быть, пока я в Киеве и в Украине, мы можем делать вот такие семинары семейные каждую субботу. Да.